Добрый ранок. Здоровенький були, в общем. По-нашему. 저는 미국에 살고 있는 한국인 목사입니다. Я кореец, проживающий в Соединенных Штатах. 이번에 라이덴솔트 청소년 캠프에 참석하기 위해서 이곳에 왔습니다. Я сюда приехал для того, чтобы участвовать в семинаре Святой Соль. 이번에 주일을 맞아 여러분들과 함께 예배 드릴 수 있어서 정말로 기쁩니다. И очень рад тому, что у меня есть такая возможность в это воскресное утро быть вместе с вами. 먼저 우리 기도하심으로써 시작할까요? Давайте мы помолимся и начнем. 사랑의 아버지 하나님, Бог любви, 거룩한 주일을 맞아 주의 전으로 주님의 사람들을 불러 모으시고 Ты этим ранним воскресным утром собрал Твоих Божьих слуг. 하나님의 말씀을 나눌 수 있도록 은혜 베풀어 주심에 감사합니다. И мы благодарны за то, что даешь возможность делиться нам Словом Божьим. 하나님의 말씀을 나눌 때 크신 은혜의 말씀이 전달되도록 역사하여 주시옵소서. И когда мы будем провозглашать Твое Божье Слово, пусть Твоя великая благодать прибудет на всех нас. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Молимся во имя нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. 오늘 여러분들이 읽으신 오늘 본문의 말씀 И Слово Божье, которое мы сегодня с вами читали, 이렇게 말씀하십니다. 너희 안에 행하시는 이 하나님이시다라고 말씀하십니다. и там написано, что Бог производит в вас. 영어로는 It is God who works in you 라고 얘기했죠. И по-английски написано, It is God who works in you. 이 짧은 말씀, 한 문장의 짧은 말씀에는 두 가지의 중요한 사실을 이야기하고 있습니다. И здесь, в этой короткой фразе, есть два очень важных факта, которые мы должны знать. 첫 번째로는 Во-первых, 하나님이 우리 안에 살아계신다는 것입니다. первое, то, что Бог пребывает в нас, живет в нас. 두 번째로는 그 하나님이 우리 안에 계시는데 가만히 계시는 것이 아니라 일하고 계신다는 것입니다. А второе заключается в том, что Бог не просто пребывает в нас, Он производит в нас, Он трудится в нас. 일하시는데 그냥 일하시는 것이 아니라 우리를 위하여 일하고 계신다는 사실입니다. И Он не просто что-то делает, Он делает все это для нас. 오늘 본문에 말씀하실 때 하나님께서 행하시는 이라고 말씀하시고 있는데 이거는 영어로 God who works라고 얘기합니다. Здесь написано, что Бог производит действие. Это значит, Бог совершает свое Божье действие в нас. 일하시는 분이란 얘기죠. То есть говорится о том, что это активная личность. Он не сидит сложа руки, Он действует. 자, 이 두 가지. 하나님은 우리 안에 우리와 함께 계시다는 것과 또 우리를 위해서 일하고 계시다는 말씀. 뭘? 어떻게? 그쪽. 그 말씀은 예수님께서 탄생하실 때 다시 한번 우리에게 이야기하시죠. 그래서 예수님의 이름을 임마누엘이라고 하라고 말씀하시기도 합니다. И то, что Бог пребывает в нас, то, что Бог трудится в нас, мы можем эти два момента увидеть с момента рождения Иисуса Христа. То есть, когда Иисус родился, написано, что нарекут ему имя Иммануил, что значит «с нами Бог». 여러분, 임마누엘이라는 이름 기억나시죠? Вы знаете имя Иммануил. 이 임마누엘이라는 말씀의 뜻은 하나님이 우리와 함께 하시다는 말씀입니다. И слово Иммануил означает, что Бог с нами. 여기서 하나 더, 그냥 우리와 함께 하시는 것이 아니라 우리를 위해서 일하신다는 것입니다. И Бог не просто находится вместе с нами, Он трудится среди нас. 그래서 하나님을 우리가 여호와 하나님, 야훼 하나님이라고 부르게 하셨습니다. Поэтому мы Бога называем Яхве или Иегова, что означает тот, кто трудится среди нас. 야훼 하나님이라는 뜻은 무슨 뜻입니까? 스스로 존재하는 자, I am who I am 이라는 뜻이죠. Само по себе слово Яхве в переводе с иврита на русский означает «я есмь тот, кто я есмь». То есть «я» это «я». 많은 신학자들이 그래서 그 말을 해석하기를
the one who works, the one who acts. 일하는 자, 행동하는 자, 역사하는 자라고 번역하기도 합니다. И некоторые богословы, они переводят это имя в таком значении, что это личность, которая сама в себе имеет жизнь и способность давать всему остальному жизнь. То есть это постоянно работающий, трудящийся наш Бог. Он всегда работает, Он всегда трудится, Он всегда действует. 그렇습니다, 여러분. 하나님을 믿고 사는 우리 모두가 기억해야 할 아주 중요한 사실은 하나님이 우리와 함께 계시고 우리를 위해서 일하고 계시다는 것입니다. И это действительно так. Бог, в которого мы с вами верим, это Бог, который пребывает в нас и который трудится среди нас. 이 오늘 본문 말씀이 이것이 우리에게 주는 첫 번째 메시지입니다. И это та истина, которую нам сообщает сегодня Слово Божье. 성경은 하나님이 우리와 함께 계시며 우리 안에서 일하신다는 많은 사건들이 기록되어 있습니다. И в Библии есть много фактов, которые подтверждают эту истину. 그 중에서도 여러분들에게 아주 익숙한 사건 중에 하나가 아마 이스라엘 백성이 애굽에서부터 탈출한 이야기, 출애굽 사건의 이야기라고 할 것입니다. И первое, что приходит на память, это событие исхода, когда Бог выводит народ израильский из египетского рабства. 이스라엘 백성이 애굽에서부터 탈출해서 나왔을 때 애굽의 왕 바로는 그 많은 유대인 노예들이 갑자기 없어지는 것이 아마 마음이 너무나 힘들었을 겁니다. И когда фараон увидел, что вот такое большое количество евреев вышли из его земли, он наверняка не смог смириться с этим. 그래서 바로 왕은 전차 부대를 보내서 그들을 다시 잡아오라고 했습니다. И он повелел, чтобы войска отправились вслед за иудеями и всех вернули обратно. 이제 막 자유롭게 해방돼서 나온 이스라엘 백성에게는 너무나도 지금 힘든 일이겠죠. 환호하고 좋았던 그 순간의 감정이 지금 뒤에 보니까 전차 부대가 쫓아오고 또 앞에는 홍해가 막혀 있고 너무나도 힘든 상황에 처해 있는 것을 깨달았을 때 이스라엘 백성들에게는 너무나도 암담하고 절망스러웠을 것입니다. И когда евреи, вот, почувствовав, считайте, воздух свободы, да, вот, вдохнув первый вот, такой воздух свободы, они увидели, что после вот этой эйфории пришла вслед за ней такая вот трудность в виде войска, которая преследовала их. И они оказались вот после такого кратковременного облегчения в больших затруднительных обстоятельствах. 그래서 자기네들을 데리고 나온 모세를 아주 원망하고 심지어는 하나님까지 원망하면서 한탄했을 것입니다. И они выражали свое недовольство Моисею, роптали на Бога. 왜? 애굽에서 우리를 묻을 매장지가 없어서 무덤이 없어서 우리를 여기까지 데리고 나와서 우리를 죽이려고 하느냐 하고 아마 원망했을 겁니다. Говорили, что нет гробов в Египте, что ты нас вывел сюда, чтобы нам здесь погибнуть в пустыне. 그러나 여러분, 똑같은 상황인데 모세는 다르게 얘기하고 있습니다. Но в той же самой ситуации, видя те же самые обстоятельства, Моисей смотрит на них по-другому. 하나님의 사람 모세는 이렇게 외쳤습니다. Божий человек Моисей так провозгласил в этот момент. 출애굽기 14장 13절과 14절에 이렇게 기록되어 있습니다. В 14 главе книги Исход, 13-14 стих, он сказал так. 너희는 두려워 말고 가만히 서서 여호와께서 오늘 너희들을 위해서 행하시는 구원을 보라라고 말씀하셨습니다. Не бойтесь, стойте и увидите спасение Господне, которое Он соделает вам ныне. 왜냐면요, 모세는 그 백성들이 보지 못하는 것을 보았기 때문입니다. Почему? Потому что Моисей видел то, что не видел израильский народ. 그 백성들이 믿지 못하는 것을 모세는 믿었기 때문입니다. И Моисей верил в то, во что не могли поверить израильтяне. 하나님께서 그들과 함께 하시다는 것을
보았기 때문입니다. Он видел, что Бог пребывал вместе с ним. 그들을 위해서 일하고 계신다는 사실을 믿었기 때문입니다. И он верил в то, что Бог сейчас трудится для своего народа. 이스라엘 백성에게는요, 앞에 막힌 홍해가 그거에 대해서는 걱정을 할 필요가 없었습니다. И для израильтян преграда в виде моря, которое заграждало им путь вперед, для него это была не преграда. Он понимал, что не надо переживать из-за этого. 또 뒤에 쫓아오는 애굽의 전차 부대도 전혀 두려워할 필요가 없었습니다. И не надо было бояться этого войска, которое преследовало их. 왜냐면요, Почему? 하나님께서 그들과 함께 계셨기 때문입니다. Потому что Бог пребывал вместе с ним. 그 하나님이 그들을 위해서 싸우고 계셨다는 것을 믿기 И 때문이었습니다. потому что Моисей верил, что Бог сейчас будет сражаться за свой народ. 그래서 그것을 아는 모세는 자신 있게 외쳤던 것입니다. Поэтому Моисей с уверенностью мог провозгласить: 너희는 두려워하지 말고 가만히 있어서 여호와께서 너희를 위해서 행하시는 구원을 보라. 여호와께서 너희를 위해서 싸우리니 너희는 가만히 있을지어다. Он сказал им: Господь будет поборать за вас, а вы будьте спокойны. 때로는 여러분, 우리가 인생을 살면서 앞으로 나갈 수도 또 뒤로 물러설 수도 없는 상황에 우리가 만나는 수가 있습니다. И бывает у нас в нашей жизни такие моменты, когда мы не можем двигаться вперед, не можем двигаться назад, и мы стеснены со всех сторон, как будто в тупике находимся. 그러나 여러분, 적어도 우리가 하나님의 사람이라면 이렇게 외칠 수 있어야 됩니다. Но если мы Божьи люди, то мы должны уметь провозгласить так: 두려워하지 말고 네, 가만히 있어서 여호와께서 너희를 위해서 행하시는 구원을 보라. Не бойтесь, стойте и увидите спасение Господне. 여호와께서 너희를 위해서 싸우시리니 너희는 가만히 있을지어다라고 외칠 수 있어야 할 것입니다. Господь будет бороться за тебя, а ты будь спокоен. Так сам себе каждый верующий должен провозгласить. 우리는 또 다른 예를 열왕기 하에서 찾아볼 수 있습니다. И в 4 книге Царств мы можем увидеть с вами еще один пример этому. 열왕기 하에서는 우리 선지자 엘리사에 대한 이야기가 나오는데요. В 4 книге Царств мы читаем Божье Слово о жизни пророка Елисея. 한 지역 도단이라는 곳에서 엘리사 선지자가 머물고 있었는데 이 아랍 군대가 아주 많은 수의 아랍 군대가 이 엘리사 선교사를 잡으러 왔습니다. И пророк Елисей был в месте, в городе, который назывался Додан. И вот он находился там, и однажды утром весь этот город был окружен сирийскими войсками. 아침에 그 엘리사 선지자를 모시는 비서와 같은 사람이 아침에 일어나서 그 집 밖에 나와서 바라보니까 엄청난 많은 군대가 몰려 있는 것을 보고 두려워서 그 엘리사한테 찾아가서 외칩니다. 엘리사요, 이거 어쩜 좋습니까? 하고 난리칩니다. И слуга, который был служителем Елисея, он выходит на улицу, из дома выходит и видит, что все вокруг окружено войсками. И он говорит: увы, господин мой, что с нами будет? То есть это такое выражение: ой, мы уже пропали. 그러나 엘리사 선지자가 이렇게 대답하죠. А ему Елисей говорит так. 두려워하지 마라. Он говорит: не бойся. 우리와 함께 있는 자가 그들과 함께 있는 자보다 더 많다고 얘기합니다. Потому что тех, кто с нами, больше, чем те, кто с ним. 그리고 하나님께 기도했습니다. И он помолился Богу: 여호와여, 원하건대 그의 눈을 열어서 그것을 보게 하여 주십시오라고 기도합니다. И он молится и говорит: Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. 그랬더니 하나님께서 그 비서의 눈을 열어주시고 보게 하여 주셨습니다. И тогда Бог в ответ на молитву Елисея открывает глаза его слуге, и он видит 그것은 하늘에
말과 또 병거들이 가득히 있는 것을 보게 되었습니다. Он видит огненные колесницы, которые окружают весь этот город, всю ту местность. И он видит, насколько, что это войско Божье защищает. 여러분, 우리는 때때로 눈에 아무것도 보이지 않는다고 해서 하나님이 없다고 절망할 때가 있습니다. Друзья мои, бывает иногда, что мы вроде как в кромешной тьме такой находимся и ничего не видим, и поэтому мы думаем, что Бога с нами нет, что Бога нет. 우리 살 길이 너무나도 막막하고 너무나도 힘들어서 다 포기하고 싶고 다 내려놓고 싶을 때가 있습니다. И бывает такое, что вот нам хочется все оставить, все бросить, потому что очень тяжело, что жизнь такая непростая. И вот мы думаем, надо сдаться и не продолжать бороться дальше. 하지만 여러분, 눈앞에 보이든 보이지 않든 하나님은 우리와 함께 계시다는 사실을 믿으시기 바랍니다. Друзья мои, но я прошу вас верить в то, что Бог пребывает вместе с вами. Видите ли вы это или не видите? Видите ли вы что-то перед своими глазами или не видите? 내가 느끼든 느끼지 못한 것 안에 하나님은 지금도 우리와 함께 계시면 우리를 위해서 일하고 계시다는 사실을 믿으시기 바랍니다. Я прошу вас верить в то, что Бог трудится для вас, ради вас, среди вас. Чувствуете вы это или не чувствуете? 우리와 함께한 자가 우리 적과 그들과 함께하는 자보다 더 많다고 외칠 수 있기를 기도합니다. И я молюсь о том, чтобы вы были способны провозгласить, что тех, кто с вами, что ангелов Божьих, окружающих вас, и которые сражаются за вас, их больше, нежели чем тех, кто является вашими врагами. 역사상에는요, 아멘. 단 한 번도 하나님이 하나님의 백성을 홀로 남겨두신 적이 없습니다. За всю историю человечества Бог ни разу не оставил, не бросил свой Божий народ. 하나님은요, 항상 하나님의 백성들과 함께 동행하셨습니다. Бог всегда пребывал со своими Божьими детьми. Всегда Он пребывает вместе с вами. 항상, 언제나 우리들을 위해서 역사하셨고, 도우셨고, 일하셨습니다. И всегда Он трудился среди нас, совершал свое Божье действие ради нас, и Он всегда помогал. 이 사실을 여러분 모두가 믿으시기를 바랍니다. И я прошу вас верой провозглашать это, верой принять этот факт. 하나님께서 함께 하신다는 약속, 우리 성경에 많이 기록되어 있죠. И в Библии есть очень много обетований того, что Бог пребывает вместе с нами, что Он будет вместе с нами. 몇 가지를 우리가 한번 찾아보도록 하겠습니다. И мы несколько из них зачитаем. 창세기 26장 3절에 보면은요, Бытие 26:3. 여호와 하나님께서 이삭에게 이렇게 말씀하십니다. Бог говорит Исааку: 내가 너희와 함께 있어 내게 복을 주고 내가 이 모든 땅을 너희와 너희 자손에게 주겠다 하셨습니다. Я буду с тобой и благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам я землю сию. 또 창세기 28장 15절을 보면은요, 야곱에게도 이렇게 말씀하십니다. И в Бытие 28:15 мы читаем Божье обетование Иакову. 내가 너와 함께 있어서 너가 어디를 가든지 너를 지키며 너를 이끌어 이 땅으로 돌아오게 할지라 내가 내게 허락한 것을 다 이룰 때까지 너를 떠나지 않겠다 하십니다. И вот я с тобою, и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, возвращу тебя сию землю, ибо не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я обещал тебе. 또 출애굽기 3장 12절을 보면은 모세에게도 이렇게 말씀하셨습니다. И в книге Исход 3:12 уже Бог говорит Моисею: 내가 정녕 너와 함께 있으리라고 하셨습니다. Бог говорит: я всегда или действительно буду с тобой. 또 여호수아서 1장 5절을 보면은 여호수아에게도 이런 약속을 И в 하셨습니다. книге Иисуса Навина, в 1 главе 5 стихе также говорится: 내가 모세와 함께 했던 것 같이 너와 함께 할 것이라 내가 너를 떠나지 아니하리라 하셨습니다. Как я был с Моисеем, так буду и с тобой. Не отступлю от тебя и не оставлю тебя.
사사기 6장 16절에 보면은 선지자 기드온에게도 이렇게 말씀하셨습니다. И в книге Судей 6.16 Бог дает такое обетование Гидеону. 내가 반드시 너와 함께 있겠다 하셨습니다. Я обязательно буду с тобой. 하나님께서는 사무엘에게도 또 다윗 왕에게도 또 솔로몬 왕에게도 하나님을 경외하는 모든 하나님의 백성들에게 하나님은 이와 같은 약속을, 똑같은 약속을 해 주셨습니다. Бог в дальнейшем, читая Ветхом Завете, мы видим, что Он подобное обетование давал и Самуилу, и Давиду, и Соломону. Бог говорил о том, что Он всегда пребудет с ними, Он всегда пребудет со своим Божьим народом. 여러분, 하나님은 이 약속을 단 한 번도 어기신 적이 없으십니다. И Бог никогда не нарушал свое Божье обетование. Он всегда исполнял его. 오늘날에도 그와 동일한 하나님께서 예수님을 통해서 저와 여러분에게 이 약속을 하셨습니다. И сегодня нам, уже ученикам Иисуса Христа, Бог дал через Господа Иисуса это же обетование. 마태복음 28장 20절의 말씀을 보면은요, 주님이 이렇게 말씀하셨습니다. Матфея 28:20 написано. 내가 세상 끝까지 너희와 항상 함께 있을 것이다 라고 말씀하셨습니다. И я с вами во все дни до скончания века. 또 히브리서 13장 5절에 보면 이렇게 말씀하고 계십니다. И в Евреям 13:5 написано. 그가 친히 말씀하시기를 내가 과연 너희를 버리지 아니하고 과연 너희를 떠나지 아니하리라 하셨습니다. Ибо сам сказал: не оставлю тебя и не покину тебя. 그렇습니다, 여러분. 이 세상 그 어떤 어려움이 있을지라도 두려운 일을 당할지라도 두려워하지 마십시오. Это действительно так, друзья мои, какая бы трудность не появилась у нас в жизни, какие бы обстоятельства стесненные ни были у нас в нашей жизни, мы не должны их бояться. 하나님이 우리와 함께, 저와 여러분과 함께 계시다는 것 사실을 잊지 마시기 바랍니다. Пожалуйста, не забудьте в этот момент, что Бог сейчас и здесь Он пребывает вместе с вами. 그 하나님께서 우리를 위해서 역사하고 계시다는 사실을 온전하게 믿으시기 바랍니다. И сам Господь трудится ради вас, сам Господь действует в вашей жизни. Вот этот факт, пожалуйста, не забудьте и провозглашайте верой. 자, 여러분, 두 번째 오늘 본문의 메시지를 통해서 우리에게 주시는 두 번째 메시지를 보도록 하겠습니다. И второе, что нам сегодня говорит прочитанный отрывок. 하나님은 우리 마음속에 소원을, 원하는 마음을, 열망을 품게 하고 계셨습니다. Здесь написано, что Бог производит в вас и хотение, то есть желание, и действие по своему благоволению. 오늘 본문 말씀을 보면 이렇게 적혀 있죠. 너희로 소원을 두고 행하게 하신다라고 하셨습니다. То есть Бог пробуждает в нас желание и пробуждает в нас соответственное действие относительно этого желания. 하나님은 우리 안에 계시고 우리로 일하시고 계시는데 그 방법이 어떻게 되느냐 하면은 우리 마음속에 소원을 갖도록 원하는 것을 열망을 품도록 일하고 계시다는 뜻입니다. И Бог трудится среди нас, но каким образом? Он пробуждает в нас такое вот желание, побуждение к действию, и это нас толкает на то, чтобы сделать первый шаг, совершить некое действие. 다시 말해서 하나님은 무엇보다도 먼저 우리 마음속에 원하는 마음, 열망하는 마음, 꿈을 가지도록 만드신다는 말입니다. Еще раз повторясь, скажем, что Бог, Он прежде всего в нашем сердце, Он формирует желание, Он формирует мечту, Он формирует вот некое побуждение, страстное желание, чтобы нечто исполнилось в нашей жизни. 하나님께서 우리 안에서 일하실 때 제일 먼저 하시는 일이 바로 우리 마음속에 하나님에 대한 뼈룩한 열망, 소원을 일어나게 우리 안에서 생기게 하신다는 것입니다. Когда Бог трудится среди нас, когда Он производит свое Божье действие в нас, Он пробуждает вот это святое побуждение, святое желание в нашем сердце. 그것은요, 여러분, 그것은 육체적인 열망,
우리 그저 썩어 없어질 것 같은 물질적인 욕망, 세상 사람들이 품는 그런 것과는 다른 것입니다. И это то желание, которое коренным образом отличается от мирских желаний, от желаний нашей плоти. 그것은요, 거룩한 하나님의 백성들이 되고자 하는, 갖고자 하는 열망, 소원을 우리 안에서 일어나게 한다는 것입니다. Это то святое вот, побуждение, которое Бог производит, пробуждает в нас, чтобы нам увидеть Божье действие в нашей жизни. 여러분, 세상의 모든 일들은요, 마음속에서 원하는, 바라는 마음에서부터 시작하는 것입니다. Мы с вами можем увидеть, что все, что в этом мире происходит, оно начинается в сердце человека. 세상의 어떤 일도 마음에 원하지도 않았는데 눈을 떠보니까 저절로 이렇게 생겼다, 이런 적은 없습니다. И нет ничего из того, что было создано человеком, нет ничего, что возникло вот само собой, без какого-либо желания, без какого-либо представления об этом. Просто человек открыл глаза, и вдруг появился ну, там, какой-нибудь автомат, там, кофейный. 금년에도 내일부터 시작할 라이렌솔트 2018년 캠프 이 사역도요, 맨 처음에는 누군가 원하는 마음, 소원하는 마음에서 시작했을 것입니다. И вот если взять, к примеру, семинар «Молодежный свет и соль», вначале у кого-то появилось это желание в сердце, у кого-то появилась эта мечта, чтобы собрать молодежь с разных городов в одном месте, чтобы они славили Бога. 누군가가 기도하는 마음 가운데 하나님이 그들을 향한, 이 유크레인에 있는 청년들을 향한 그 마음이 꿈틀렸을 것입니다. И кто-то в молитве вот, увидел это Божье откровение, что вот в Украине это возможно, что возможно так собрать молодежь, и это, что такого рода семинар он будет проходить в Украине. 그래서 또 다른 사람이 그런 그 꿈을 이야기하다가 다른 사람들이 나도 한번 하고 싶어, 나도 함께 참여하고 싶다는 그런 마음이 서로 오고 가면서 구체화되어 갔을 것입니다. И когда люди, у которых появилось такое желание, начали друг с другом делиться этими мыслями, этими Божьими откровениями, у них появилось желание объединиться и вместе это совершить, и вместе начать это дело. 그래서 그 많은 꿈들이 서로들 이야기 나누면서 구체화되어 가면서 지난 20여 년간을 진행해 온 것이라 저는 믿습니다. И все вот эти вот люди, которые выглядели в самом начале просто мечтателями, у которых была просто такая вот эфемерная, там, невидимая пока еще, неощутимая эта мечта, они объединились вместе, и сегодня что мы имеем? Мы видим, что 20 лет проходит этот семинар, и Бог совершает все Божье действие на нем. Аминь. 예. 어떤 사람이 한 번도 생각해보지도 않았는데, 마음속에 그려보지도 않았는데 어느 날 갑자기 눈 뜨고 일어나니까 이렇게 큰 많은 청년들이 모이는 캠프가 생겼더라, 이런 적은 없습니다. И мы говорим о чем? О том, что невозможно, чтобы человек, вот, он даже об этом не думал, он даже об этом не мечтал, но просто вот однажды утром он проснулся, и вдруг куча людей собралась и славит Господа на семинаре «Свет и соль». 여기 계시는 많은 신앙의 선배 되시는 분들이 그 청소년 캠프를 위해서 마음속에 꿈을 꾸셨고, 또 기도를 했고, 또 몸소 헌신해서 희생했기 때문에 그 구체적인 믿음의 열매가 맺어진 거라고 저는 믿습니다. Я уверен в том, что собравшиеся здесь братья и сестры, которые вот были у истоков семинара «Свет и соль», они, собравшись вместе, поделились друг с другом такой мечтой, таким желанием, этим Божьим откровением. И объединив свои усилия, они вложили туда и душу, и, скажем, и тело, и душу, все вложили для того, чтобы это стало реальностью. 여러분, 성경 말씀에 잠언서 29장 18절에 이렇게 기록되어 있습니다. И в притчах 29:18 написано: 묵시가 없으면 백성이 방자히 행한다라고 말했습니다. Без откровения свыше народ не обуздан. 이 말 뜻은 꿈이 없는 백성은 망한다, 망할 수밖에 없다라는 말입니다. И здесь нам показывается, что без Божьего откровения народ будет во тьме, он будет в крахе. 그렇습니다.
꿈이 없는, 소원이 없는, 열망이 없는 백성은 망할 수밖에 없는 것입니다. И это действительно так. Мы с вами можем быть этому таким прямым подтверждением, что народ, у которого нет Божьего откровения, этот народ ждет погибели. 그런데 여러분, 어떤 사람들도 이런 말도 합니다. 꿈이 뭐 별거냐? 꿈이 우리 밥 먹여주냐? 돈을 벌어다 주냐? 하고 비아냥거리는 사람들도 있습니다. Есть люди, которые насмехаются над мечтателями, да, над теми, у кого есть мечта какая-то, пока еще неощутимая, не исполнившаяся. И они говорят, ну что тебя, что, эта мечта тебя накормит, она тебе что, хлеба даст, она тебе денег заработает. 맞습니다. 뭐 꿈이 나에게 밥 한 술 먹여주는 것은 아닙니다. И это действительно так, сама по себе мечта меня не кормит хлебом насущным. 그러나 여러분, 분명한 것은요, 꿈이 없는 사람은, 꿈이 없는 교회는, 꿈이 없는 나라는 그런 민족에게는 영광된 하나님의 미래가 약속이 없다는 것입니다. Но что мы можем сказать с уверенностью, что человек без откровения, молодежь без откровения, церковь без откровения, страна без откровения, это государство без откровения, это народ, который ждет погибель, это народ, который идет во тьму. 그래서 많은 청소년을 위한 지도자들이 동일하게 이런 말을 하고 있습니다. 청년들이여 꿈을 가져라, 꿈을 꿔라 라고 말하고 있습니다. Поэтому молодые лидеры или люди, которые стараются поднимать молодежь, они постоянно говорят молодежи одни и те же слова. У тебя мечта, ты должен мечтать о великом, ты должен иметь это Божье откровение, ты должен вот представлять себе свое будущее. 꿈을 꾸면서 꿈을 간직하고 꿈을 이루기 위해서 피땀을 흘려 노력하는 것, 이것은 마치 일종의 싸움과도 같은 것입니다. И вот мечтать, потом, чтобы думать об этой мечте, о том, чтобы она исполнилась, потом проливать слезы в молитве, там, потом и кровью работать для того, чтобы эта мечта стала реальностью. Это похоже на битву, это похоже на сражение. 이것은 우리가 우리의 내일을 걸고 우리의 미래를 걸고 싸우는 아주 중요한 싸움과도 같습니다. И это та битва, от исхода которой может зависеть наше будущее, наше завтра. 사랑하는 여러분, Возлюбленные братья и сестры, 내일을 위해서 위대한 꿈을 꾸시기를 바랍니다. ради завтрашнего дня я прошу вас, мечтайте о великом. Пусть у вас будет эта мечта. 하나님께서 저와 여러분에게 주시는 그 꿈을 아무에게도 뺏기지 않도록 지키시기 바랍니다. И я искренне верю в то, что Бог, Он не даст никому отобрать у вас эту мечту. Он не даст никому помешать вам исполнить, воплотить эту мечту. 그 꿈을 이루시기 위해서 최선을 다하시기를 바랍니다. И ради того, чтобы ваша мечта стала реальностью, необходима и ваша доля стараний и прилежания. Вам надо трудиться для этого. 여러분, 꿈이 클수록 거기에 대항하는 시련도 큰 법입니다. И чем больше ваша мечта, тем больше будут искушения и трудности и страдания. 꿈이 위대할수록 그 꿈에 반대되는 것도 많은 법입니다. И чем более великой является ваша мечта, тем более большими будут преграды на пути к достижению этой мечты. 그러나 여러분, 역사상에 아무런 시련이 없이 위대한 일이 이루어진 적은 단 한 번도 없다는 것입니다. Друзья мои, но помните, что в истории человечества ничего великого не достигалось без преодоления больших трудностей, без того, чтобы справиться с какими-то непреодолимыми обстоятельствами. 시련을 두려워하지 마십시오. Не бойтесь этих искушений, этих испытаний. 반대를 두려워할 필요도 없습니다. И не бойтесь преград, не бойтесь ничего, что будет вам стоять на пути. 다만 한 가지 중요한 것은요, 그 꿈이, 그 소원이 정말로 하나님이 우리에게 주신 것인지를 생각해 보아야 합니다. Единственно, удостоверьтесь, получите от Бога подтверждение, что вот эта ваша мечта, она дана вам от Бога, что это откровение от Бога. 하나님이 주신 꿈, 이 비전이 정말로 하나님께서 이루시기를 원하시는 것이냐,
그것을 물어봐야 할 것입니다. Вам надо в молитве получить от Бога подтверждение, что вот это видение вашего будущего, эта мечта, которая есть у вас, что это Бог вам дал эту мечту, что это Бог дал вам это откровение. Просто подтверждение получить. 그거 하나만 분명하면 됩니다. И если вы получите от Бога подтверждение в этом, этого будет достаточно. 그것만 분명하다면은 주변의 환경들이 아무리 어려워도 상관없습니다. Потому что если вы точно уверены в том, что эта мечта дана вам Богом, никакие обстоятельства вам больше не помеха. 내가 갖고 있는 돈이 한 푼도 없어도 상관없습니다. И неважно, даже если у вас в кармане ничего нет. 아무리 시련이 커도 능히 그것을 이길 수 있습니다. Потому что вот, какими бы ни были сложными обстоятельства, какими бы ни были испытания и трудности, вы все это сможете с Божьей силой преодолеть. 왜냐하면요, 우리 하나님은 전능하신 분이시기 때문입니다. Почему? Потому что Бог наш, Бог всемогущий. 그리고 그 하나님은 우리를 위해서 일하시는 분이기 때문입니다. И потому что этот наш всемогущий Бог трудится ради нас. 그래서 하나님께서 원하시면은 반드시 이루어 주실 것을 믿기 때문입니다. И потому что мы верим в то, что это Божье желание, которое Он вложил в нас, Он же и исполнит, Он приведет к тому, чтобы это стало реальностью. 오늘 본문 말씀, 너희 안에서 행하시는 이 하나님이시니 자기의 기쁜 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하시니라라고 말씀하셨습니다. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действия по своему благоволению. 이 하나님이 바로 저와 여러분의 하나님이십니다. И этот Бог является нашим с вами Богом. 우리 안에 계신 하나님, 우리와 함께 일하시는 하나님이 우리에게 주신 그 꿈, 소망을 끝까지 이루어 주실 것을 믿습니다. И Бог, который пребывает в нас, Бог, который трудится ради нас, Он обязательно исполнит свое Божье откровение, приведет, воплотит это Божье откровение в реальность. Я в это верю. Аминь. 기도하시겠습니다. Давайте помолимся.